Друзі, продовжуємо серію наших грецьких зустрічей. Сьогодні з нами Порта Калопіда, і це не заклинання з е, книги е, Гаррі да. це, це не значило, виглядає це дуже смачно. Я сподіваюся і впевнений, що воно настільки ж красиве, як корисне, так і смачно. Тому запрошую сьогодні до нашого майстер-класу. Рок Парто Калапико и Катерина, наша нутрициологиня, профессийный нутрициолог э, до вашей улыбки. Да, сегодня у нас будет необычный пирог. Я уверена, он каждому понравится. Я из последней поездки привезла как раз а, вот, что-то необычное, то, что действительно у нас не встретишь нигде, даже без того кафе. Вы это блюдо не попробуете. Поэтому сегодня у вас есть уникальная возможность попробовать, пощупать, увидеть, как это готовить и привнести это в свою кухню. Нам нужно будет, в принципе, самые простые ингредиенты, и, как обычно, я же постаралась их адаптировать под наши полезные продукты, да, под наши современные реалии здорового образа жизни. Поэтому пройдемся по ингредиентам. Нам нужно будет тесто фило, одна упаковка. Для большого рецепта, вот сегодня я вам дала здесь большой рецепт, вы можете его потом, естественно, на свою там, порцию уменьшать. Поэтому я брала одну упаковку и использовала одну упаковку фила, можно половить. Нам нужно будет 4 яйца куриных самая обычная, не обязательно крупная. Нам нужен будет сахар. Сахар мы выбирали, конечно же, да, помните, да, какой-то тестовый, э, либо э, свекольный, но не очищенный, не белый, не рафинированный, чтобы он был вот как сырец, сахар сырец. Э, нам нужно будет оливковое масло, либо по оригинальному рецепту там идет кукурузное масло. Это можно использовать кукурузное масло, можно использовать оливковое масло. Кукурузное будет более яркое, будет давать яркий какой аромат и э, играть в э, ансамбле нашем, да, в пироге. Э, либо можно э, оливковое, тогда оно более нейтральное, она не будет на себя забирать э, никакого внимания. Нам нужен будет греческий йогурт, поэтому и греческий пирог. Вы можете использовать греческий нейтральный э, йогурт, который без допингов, да, да либо э, дополнительных там вкусов, либо мы можем брать только косовое молоко, э, крем-молоко которое я всегда вам рекомендую, которое вы видите, оно такое же по консистенции, как йогурт. То есть это не жидкое молоко, это такое, как э, именно этой фирмы сейчас в э, Сигур, кто собирает пока уникация, э, он приемлемые деньги стоит. И мне нравится его жирность, мне нравится его вид и консистенция. Действительно, как йогурт. И он э, достаточно хорош как раз нам заменить этот йогурт. И в то же время это насыщенные растительные жиры, которые очень полезны, да, и нужно использовать в своем рационе. Нам нужны будут апельсины для цедры, сока и сиропа, разрыхлитель, который мы сами готовим. Да, я напомню, как мы его сами готовим. Мы берем 12 частей кукурузного крахмала, 5 частей соды и 3 части лимонной кислоты. Все это смешиваем, у нас есть готовый, своими руками приготовленный разрыхлитель который не имеет никаких там консервантов, дополнительных каких химических Значит, наш пирог состоит из двух частей. Нам нужно будет отдельно приготовить сироп. Начинаем готовить мы сиропа, потому что наша задача сироп остудить. Для того, чтобы когда как только пирог готов и мы достаем из духовки, нам нужно будет остывшим сиропом поливать этот пирог. Поэтому вначале готовить нужно сироп. Это обычный сироп, который состоит из сока апельсина. Можно взять сахар, я рекомендую брать мед, потому что для сиропа нам нужно много же сахара. Это не всегда хорошо, поэтому можно взять мед, в этом плане он и слаще, его нужно меньше, соответственно, взять и вода. Все, смешиваете эти ингредиенты, ставите на огонь до большего кипения, он кипит 5 минут и снимаете. Все, сироп готов, вы его отставляете, он остывает. Теперь переходим к нашей основной базе нашего пирога. Тесто фила – это такое тонкое листовое тесто, да, которое вот оно тоненькое-тоненькое. Он тоненькое. вот состоит да, вот из таких листочков. Наша задача нарвать э, это тесто фила как можно меньше. То есть э, такими маленькими вот просто берете и вручную нарываете вот такими мелкими-мелкими кусочками, вот чтобы получилась вот такая консистенция. Видите? Нарванное такое классное тесто. Э, именно оно и будет составлять э, очень необычную изюминку на вашего пирога, потому что... Обычно пирог мы печем, это мука, да, там, это какая-то вот такая пористая консистенция. Тесто фило будет добавлять необычные а, слоеные такие, видите, вот они как слоеные, интересные такие прослойки. И в то же время по своим а, вкусовым качествам оно такое будет на ощущение, а, как, а, как приятно, как жвачка, что Поэтому вот вначале нарываете, чтобы у вас оно уже было готово, стояло. И, И теперь подготавливаем. Мы э, яйца с сахаром взбиваем блендером, для того, чтобы у нас видите, получилась такая хорошая пенистая консистенция. Добавляем сюда э, масло. Масло, э, мы поговорили, либо кукурузу либо оливковое для того, и мы добавляем именно тесто, и сейчас мы взобьем именно вместе с тестом блендером. Можно, в принципе, не обязательно заморачиваться блендером, можно это взбить вручную, просто блендер это быстрее, это более мелко, и наша задача взбить вместе с маслом. Почему? Потому что нам нужно, чтобы масло вспенилось и... Ну, образовывала мелкодисперсное состояние, то есть мелкие-мелкие пузырьки масла располагались одновременно в жидкой нашей части, в жидкой базе. Добавляем масло и можем сразу добавить наши кокосовые сливки, либо, как мы проговорили, греческий йогурт. Видите, он, он прям вот, вот, сливки, как йогурт. На одну часть, вот на один пирог я использовала половину банки, то бишь 200 мл. Мм. И он, эти сливки и тоже нейтральные по вкусу, то есть они не соленые, не сладкие, более нейтральные, поэтому как раз они не перебивают и не добавляют сладости. И теперь наша задача это хорошо превратить в однородную консистенцию. Чтобы масло как раз туда мелкие-мелкие дисперсы были в каждом I'm тростниковый цвет теста получается красивый насыщенный, mm -hmm. желтый бежевый такой а не какой не белый теперь мы нам нужно добавить буквально 6 или 7 столовых ложек муки просто для того чтобы загустить нашу влажную базу и для того чтобы это было однородное при выпекании, да, чтобы не было отдельной жидкости, которая опустилась на дно, и отдельно сухая верхушка. Добавляем сразу вкусный ароматный ванилин. Цельнозерновая, да, у меня мука цельнозерновая, мы же помним, что мы берем только цельнозерновые Муки. Так. И подготовим нашу цедру, потому что для нашего теста, для того чтобы это было вкусно конкретно имело вкус и аромат апельсина, нам нужно добавить апельсин. И с этим очень хорошо справиться, именно апельсиновая цедра. Поэтому выбираем хорошие твердые апельсины для того, чтобы нам изъять вкусную много цедры апельсина вот, натираем апельсин на терку естественно апельсиновое масло цитрусовое будет при выпекании хорошо давать самый сильный аромат Пирог будет пропитан этим, плюс еще в сиропе будет апельсиновый сок, и это будет просто быстро апельсина. Да, именно этим Греция и хороша, что апельсины у них просто на улице, mm -hmm. и участвуют во всех практических рецептах. Апельсины, лимоны и всевозможные mm -hmm. местные фрукты. Mm -hmm. и вот. Благодаря этому еще и текстура э, теста будет оранжевая, и как да, раз э, когда будет попадать э, в наша цедра, это будет прям взрыв вкуса И, По сути, видите, на один у нас находится один апельсин. У нас получилось жидкое э, как раз тесто, то есть такое, как на кексы, да? но мы помним, что у нас есть э, тесто которое сейчас, запустит. Э, одну чайную ложку добавляем, уже вкусно, да? Э, одну чайную ложку добавляем да, разрыхлителя и помним, что разрыхлитель мы добавляем в самом конце. Почему? Потому что сода, она имеет свой срок действия, и если она переиграет до того, как вы поставите духовый шкаф, ваш пирог может не подняться. Поэтому, соответственно, обязательно э, помним, что нам нужна уже готовая да, сухая и влажная, и в конце мы добавляем разрыхлитель. И только после этого мы там быстро соединяем и... Там, ставим в духовку убегать на 200 градусов 30-40 минут. И вот мы заливаем жидкую часть. Сейчас мы это все перемешаем. И вот это как раз кусочки теста фило будут давать пирогу вот такую неоднородную консистенцию. Это будет изюм Потому что когда я попробовала этот апельсиновый кекс, ну, обычный кекс лежит там себе, да, на прилавке. Ты думаешь, ну, кекс, кекс, что я не пробовала там в этом кексе. Я уже столько перевидела эти кексы, Но когда я его попробовала, я не могла понять, что это такое, что внутри такое необычное, и оно прям дает вот друг, друг, другую фактуру. Это не однородное тесто, да, не бисквит какой-то. Понятное дело, что он там пропитанный бисквит, но он вот не однородный. И я не могла понять, что это такое. Но это было очень вкусно. Не только по приезду домой, и я залезла в интернет, я нашла этот рецепт, и я поняла, что это такое. Вот это как раз тесто фила, оно настолько тонкое, оно пропитывается хорошо жидкой базой, и оно дает вот эту вот красивую такую вот необычную фактуру, которая и нежно, и в то же время она чувствуется. И, и это просто, вот вы сейчас попробуете вы сами это увидите, оцените, и вам понравится. Потому что такого действительно я уверена, вы не пробуете. Ваша задача сейчас хорошо, видите, чтобы каждый кусочек теста фила хорошо пропитался, он был влажный вот в этой нашей влажной базе, чтобы не было сухих таких да, фрагментов, которые потом не пропекутся, соответственно. И вот все, наше тесто готово к выпеканию. Ставим в разогретый духовой шкаф до 200 градусов на 30-40 минут. Вы увидите, что верхушка пирога подрумянилась, она стала более такой бежевой, с карамельным цвет, И достаете пирог и сразу же по готовности разрезаете на порционные кусочки. Потому что нам нужно, ваша задача, чтобы сироп попитал каждый кусочек, весь пирог. Не так, что это там по краям он пропитанный, а в центре нет, поэтому ваша задача разрезать на порционные кусочки и э, аккуратно по несколькими частями, да, нескольких этапов сиропом заливаем этот пирог, для того, чтобы равномерно пропитался и э, каждый кусочек, э, вот в эти разрезы как раз да, сироп зашел и хорошо впитался. Сиропа там выйдет достаточно много, потому что у нас 700 миллилитров воды, около там я убрала 350 миллилитров меда и сок апельсина. Так вот сок апельсина там будет около 200. В общем, где-то литр у нас выходит этого сиропа, он большой. Сегодня я приготовила специально маленький, да, я давала там чуть больше, потому что я вчера готовила, да, чтобы всем сегодня хотела И, соответственно, в несколько этапов ваша задача хорошо пропитать. Как только пропитается пирог, вы увидите, что весь срок зашел в середину, в пирог, ничего по краям не стоит. Охлаждайте пирог до комнатной температуры и в холодильник. Все, буквально в холодильнике нужно пару часов, и пирог готов. Поэтому сейчас вы сами попробуйте. Это невероятное блюдо, этот интересный рецепт. Мне нужен мастер в суши Лаша Сошерзани. Помоги, пожалуйста. Thank mm -hmm. you. сочная за счет того, что э, сироп хорошо пропитан да, пирог хорошо пропитан сиропом э, насыщенный апельсиновый вкус да, да. Да. Это, да. и сироп чувствуется очень сильно вот, да. а за счет того, что у нас есть э, из апельсина и цедра, и, да. и сок потому что сок я использовала в, в сиропе сироп. а, цедру Тесте, потому что в тесте нам нужно хорошо, чтобы сироп, э, э, масло апельсина раскрылось, да, цедра раскрылась, а в сиропе нам не нужно много, долго там, да, когда термически э, обрабатываем сок, поэтому он, он сохранил свой да, вкус и полезные вещества. И в то же, же мы с вами тут закрываем э, все необходимые потребности, потому что тут у нас есть и жировая да, часть, да. и э, растительная, и полезные, и насыщенные растительные жиры. У нас э, присутствует э, цельная зерновая мука, которая тоже имеет свою клетчатку, это не только углеводы, да? И, э, ну, естественно, углеводы, потому что из них нам они тоже нужны. Но в то же время этот десерт э, остается все-таки более полезные альтернативы да, сегодняшним десертом, которые у нас имеются. Естественно, я не рекомендую из -за, того, да, из -за того же, опять же, сахара, сахара здесь достаточно много. И, э, не, естественно, вы должны понимать, что ну, вы ну, не можете его есть каждый день. Я не рекомендовала бы вам. Но в то же время, когда у вас есть какой-то повод хороший, либо просто есть желание вкусно чего сладкого, сладкого сладко, себя порадовать, у вас есть возможность приготовить десерт более правильный, как-то он более нутритивно да, закрытый и полноценный, и в то же время он вкусный и простой. Простой в приготовлении, простой и быстрый в приготовлении. Поэтому пробуйте, рецепт легкий достаточно, я думаю, каждому под силу. Просто еще несколько этапов, но зато он быстро готовится. То есть пока... Можно в то же время, пока он выпекается, готовить сироп, то есть вы можете уже по-разному смотреть. Но этот сироп не успевает остыть, на моем примере. Но если поставить в холодильник, то можно поставить. Хорошо, посмотрите, пробуйте, как вам будет удобно. Ведь в любом случае кухня, это всегда место для экспериментов и для каких-то подстроек. Поэтому желаю вам приятных, вкусных экспериментов. А самое главное, чтобы это был полезный результат для вашей здоровья.